лес. Андрій беседка. Трава большая. Тут лес.
А тут ну, какая-то тут танцы, тут кто-то были туда. Да, пипец тут. Ой, гочки тут вот катаются. Что, пошли? Ага.
Да? А, круто. А, давай що, може, завни. І що, може, завни? Раз. Она меня гонит. А, ну, давай. Где она? Алло. Привет, как дела? Смотрите, на какой парк. На какой парк. Рядом с озером. А, вот там. А где там утки, да? Да. А, пошли. Ладно, сейчас подойдем. У нас там утки. А где там? Там и там. Да, жарко, да? Просто вас всем сценарий. Понимать ответ. Нет, еще 75. А, туда 74.
О, да? А? Почки. Илюша, конечно, видите? Поэтому она и как бы не палит. Да, очень. А знаешь, когда у тебя есть какой-то там